Традиційне свято 12-ї школи під назвою честь школи пройшло цього року 7 травня напередодні травневих урочистостей. Тому чи варто казати, що тематика і концертні номери заходу були відповідними. Святкова зала була заповнена не тільки учнями та викладачами, а й друзями, почесними гостями та шефами 12-ї загальноосвітньої школи. Я всіх вас поздравляю з праздником, Приглашаю всіх 9-го числа на мітинг і 9-го числа состоїться у нас на площі. Праздник он будет практически с 11 часов до вечера, а вечером выступление ансамбля Донбасс, который является одним из ведущих ансамблей песни и пляски Украины, заслуженный ансамбль. И дальше будет салют, праздничный салют. Я всех вас приглашаю еще раз вас всех с праздником добра, благополучия, ну и мирного неба на народе. Подводя итоги достижений наших школьников, их побед в предметных олимпиадах, всевозможных конкурсах, соревнованиях, фестивалях, мы понимаем, что тесная дружба с вашим коллективом во главе с замечательным генеральным директором Бурлутской Анарисой Анатольевной коллектива богатыми своими славными трудовыми традициями, вдохновляет и нас, учителей не отставать от лидера экономики Украины, быть достойными ваших трудовых побед, дарить так же, как и вы, свои успехи и победы в своей школе, вам, нашим друзьям, родному городу, Украине. Мы горячо благодарим всех вас за постоянную помощь и заботу, решение наших проблем и желаем всем друженикам завода его руководителям крепкого здоровья силы мужества в наше трудное время, новых трудовых побед. Огромное спасибо. спасибо. я хочу сказать, что вот такие приветственные адреса, с такими замечательными словами, когда вы передаете в наш профессиональный праздник День Энергетика. Они не просто, как вы привозите, вручаются у меня в кабинете. Дальше это все переносится на заводскую оперативку, на которой присутствуют 60-70 человек, и там все это зачитывается. Поэтому вот спасибо за такие лестные слова в наш адрес. И что я хочу сказать. Вы знаете, я всегда с таким огромным удовольствием прихожу на ваш замечательный праздник за честь школы. Да? Само название праздника за честь школы. И я хочу сказать, что это тот праздник, на котором вы чествуете тех, кто своими достижениями, своим трудом завоевывает для вас, я имею в виду для всей школы, те достижения, которые потом прославляют вашу школу. В канун Дня Победы я хочу вам пожелать только побед во всех ваших замечательных начинаниях. Еще у меня небольшая информация для учеников выпускных классов и, наверное, предвыпускных, а также для своих родителей, а также для их родителей. Ребята, те из вас, кто еще не решил, а куда пойти учиться, а какую профессию выбрать, мы предлагаем вам рассмотреть варианты поступления в Днепропетровский государственный университет, Харьковский политик. Дирекція та вчителі школи пишаються своїми вихованцями. Діти відповідають на таке піклування щиро і з відкритими дознань та нових досягнень серцями. І наша святая об'язаність, наш святой дом пронести цю пам'ять через роки, для того, щоб ми пам'ятали, що наша родина. Катори ми сьогодні говорить. Кожен обдарований учень 12-ї школи отримав грамоти, подяки та свою порцію аплодисментів. Їх імена, що знаходяться у святковому наказі, можна перелічувати дуже довго, адже 12-та школа дійсна флагманська та талановита. Подробиці святкування, факти та імена кращих учнів, ви зможете дізнатися із наступного випуску програми Чим живеш молодь що вийде у четвер, 13 травня.